Я только добавлю, что э, по э, свободе передвижения граждан э, Российской Федерации, Украины, это две основные группы, но э, мы не лимитируем э, географию данных стран, э, потому что наверняка в Кенесовье проживают также граждане других стран, а это и Румыния, это и Болгария, это и, возможно, другие страны из СНГ. Э, поэтому, э, как первый этап, было предложение от посредников э, Обсудить этот вопрос на уровне консульских служб министерств иностранных дел Российской Федерации, Украины и Республики Молдова с участием представителей Приднестровья. Так, таким образом, чтобы на уровне существующих международных норм в консульском, консульской области искать решение для этой проблемы. По неиспользованию мосту в военных целях, ну, это видение одной из сторон или, может быть, нескольких участников. Мы не считаем этот вопрос актуальным, так как уверены в том, что на сегодняшний день необходимые гарантии для неиспользования моста в военных целях существуют, этот мост находится в зоне безопасности, присутствуют миротворцы. Это формальная и юридическая сторона вопроса, а, наверное, наиболее важным аспектом является тот факт, что мы считаем, что вообще отсутствует потенциал какого-то военного использования средств в наших отношениях. Исключительно мирные. Средства, политический диалог – это инструменты, которые находятся сегодня в руках и у представителей Кишинева, и Тирасполя, и у остальных участников формата 5 плюс 2.